Все, друзья, прибыл уже на место. Лодку припарковал. Пора разводить костер, ставить печь в избу. В общем, я решил сегодня на глухариный ток не ходить, потому что змерз я сильно. Сапог дырявый, блин. Вот. Сейчас, значит, тут будем кумекать. Тут, в общем, будем кумекать сейчас. Что да сё. Потому что что-то вот ноги подмерзают. Не хочется, вы знаете, потом пускаться в крайности, а потом болеть. Вот, поэтому пока что решил на завтра. Время у меня есть. Мне только не нравится, что здесь вот вода везде. Ну ладно, палатка-то выдержит, все нормально. Так, сейчас тут надо покумекать. Покумекать, что к чему. Вот, уже так темнеет. Да, я не успею просто доехать до места на лодке. Далековато. Завтра тогда, знаете, как сделаем? Завтра, сегодня, получается, мы переночуем. Завтра утром встанем, позавтракаем. Поохотимся. Вот в скоротке. И вечером уже отправимся на ток. Не знаю, буду я показывать одно и то же, потому что как все это показывать вам. Вот. Такие вот дела. Перво-наперво, потому что хочется костерочек, друзья. Хочется костерочек. Блин, так никогда ничего не поставить, все это, как его, мокрое. Ну хорошо, что хоть зато безопасно будет для огня. Штаны мокрые. Так, спички тоже мокрые, да? У нас? Ну конечно. Спички мокрые. У нас где-то есть в рюкзаке спички. Так, костер. Сейчас разожгем, чтобы душу грел. Пусть не тело, пусть душу. Чтоб душу грел. Так. Мы у реки. Здесь очень много коры. Поэтому так и будем разжигать. Вот. Надо еще просто с дровами, друзья, разобраться. Хотел напилить валежник, но у меня стартер на пиле сломался, поэтому, ну вот такие вот дела. Так, теперь где-то спички надо найти. Спички. Спички. Так, спички. Друзья, не помню, где спички. Придется газовой горелкой разжигать.
Это, конечно, не мой стиль так разжигать, но есть определенные условия, когда так можно. Хорошо, что ветер у нас туда. Так. Теперь. Теперь открываем нашу палатку еще. А палатка. Так. Небольшенькая труба, совочек есть. Надо будет просто еще походить, заняться дровишками. Ух ты, и почистить, кстати, нашу эту. Так, ножки. Да, с этой печкой я уже несколько лет. У меня есть печки от Пашихонки тоже. Надо затапливать, потому что я уже чувствую, как подмерзаю. Вот так. Так, ставим и почистить трубу нам надо. Но это мы сделаем сейчас. Вот труба, печка. А теперь самая проблема, это надо нарубить дров и на ночь. В общем, позаниматься сейчас этим. Вам этого показывать не буду, потому что дрова будет всякие такие вот, такой вот валежник и так далее. Буду веточки искать. Я думаю, что много не уйдет, но придется поработать, в общем. Это в костре можно все что угодно сжигать, любых размеров. А в этой печке, там сколько, 20-30 сантиметров дрова. Вот, сейчас вот так вот наломаю, смотрите. Вот так вот. То есть, вот они, дровишки наши будут. Нам-то надо сразу прогреть хорошенько. Ну и на ночь заложить. Знал бы, взял бы брикеты. Все равно на лодке, так сказать. О, колесами в воду. Ну ладно, ничего страшного. Это не про... Вот так вот мы колем дрова.
Новый способ, друзья. Кто не знал, берите на вооружение. Ух ты! О! Ну, такую мы не сможем, конечно, хотя... Не. Не, не сможем. Ну, вот так вот, в общем. Такие дровишки получаются. Сейчас проложим корой и затопим. Найдем потом вот таких вот маленьких вершинок. Ну, собственно говоря, и из них сделаем костерочек. О, как наколол, прям. Трюхлявенькие какие-то. Так, теперь надо коры принести. Все, погнали. Ну, что-то вроде пошло. О, пусть пока на полную затопится. Слышите, друзья? Пошла чадить. Вот это мне нравится. Вот это я люблю. Вот это дюже гарно. Вот это, друзья, дюже гарно. Так, теперь бросаем все. Сейчас немножко подкинем. И на вечер надо дровишек. Вот прям кровь из носа, как говорится. Кровь из носа, надо дровишек. Сейчас берем топор. Вот это вот нам надо порубить будет. Ну да, кстати. А мы просто сейчас порубим вот эту вот штуку. Я притащил. Так. Есть. Мы ее, кстати, тоже можно ломать же ее нормально. О, с такими дровишками мы живы останемся, как говорится.
Немножко сыровастые. Не-не-не-не. Надо. Опа. Так, хорошо. Хорошо. Это хорошо. Так. Итак, друзья, пора раскладушечку поставить. О, как здесь жарко-то, ё-моё. Нифига себе. Так, и... Так, надо переодеваться как-то, сушиться. Вон. Так. О сегодняшней ночевке я могу не волноваться. У меня вот такой вот коврик от фирмы Helios, модель Toro. Значит, температура от +2, комфорт, лимит комфорт -8 и -18 экстрим. Я в нем как-то ночевал в избе, накрылся и лег спать. А в избе печка топилась, короче, вспотел, ну очень такой классный. Значит, вес
2,6 килограмма. Это не для легкоходов, это вот как на лодке, на снегоходах, куда-то где-то ночевать, очень классно. Большой размер 2,20 на 90, мне с лихвой хватает. Он, значит, у него есть возможность присоединения других мешков таких же, ну делать большие, если надо. Утеплитель Stratex 400, а верх тафета. Я сейчас покажу. Так, сейчас мы его откроем. Он таким снабжен этим. Снабжен стропой. Такого зеленого, моего любимого цвета. Опа, чуть не уронил. Опа-на. Вот. Смотрите, друзья. Вот такой вот красавчик. Есть петли для подвеса. Внутри он какой там у нас? Серый. Вот такой вот мешок. Какая-то тут такая на солнце отсвечивает. Ну не на солнце, на свету. Такая какая-то абстракция, какая-то интересная картинка. Вот он такой вот. Вот такой вот, смотрите. От фирмы Helios. А такой вот логотип. И он светится в темноте, если посветишь фонариком. Вот. Утяжки есть, карман для подушки. Карман для подушки. Положи сюда подушку, и все будет классно. Хорошие молнии. Фирма Helios. Есть вот такая вот застежка. Все. Сегодня я буду в нем зажигать, друзья. Складочек. Ой. Ну, друзья, пока все, что я сказал, это просто слова. Вот. Короче, поночуем, посмотрим. Подложим печку нашу. Подложим нашу печку. На-на-на. На-на-на-на. На-на-на. И закроем ее. Так, вечером, значит, у нас будет, получается, сварим картошки и пожарим, и подогреем тушенки, и картошки с тушенками навернем. Я не знаю, может быть, вы скажете, что я зря брал. Получается, это как его мясо на охоту. Ну, видите, у нас сегодня есть, как бы это, есть добыча, так что ничего страшного. Солнце, смотрите, у нас вон так пробивается. Вот там вот солнышко у нас, видите, пробивается. Вот так, прикольно. Труба чадит. Сделал вот такую вот треногу для того, чтобы вещи повесить. Какие-то птички поют. Костерочек. Ну, все круто, короче. Пусть горит. Так, что теперь у нас здесь? Здесь так, это мы убираем. Так, инвентаризация. Значит, картошка, тушенка, сало, котелок,
кружка, ложка, чайник, чай. Как эта техника? Сейчас, друзья, наберу воды и сварю одну картоху. Нам хватит. Сварю одну картоху. Тут что-то течение прям такое. Сейчас помоем картошку. Ну как-то так, мне очень нравится. Так, сейчас поставим, пусть готовится, сварим картошку. О, тушеночку подогреем на сковородке. И все будет здорово у нас. Может быть. Опа-на. Вот так. Пусть варится одна. Так, сейчас мы сделаем, чтобы это все... Ну, дров мне хватит. Сначала я даже закипишевал, а потом как-то понял, что нечего кипишевать. Так. Все. Это у нас готовится. Фух, так. Так, друзья, ну что ж, давайте посмотрим нашу тушеночку. Угостили меня охотники тушеночкой. Вот. Сейчас, значит, мы ее сюда, чуть-чуть ее подогреем. Тушенка, как вы знаете, это же готовый продукт. Мы даже это сделаем, знаете, по-цивилизованному. На печке на нашей. Так, это мне останется на завтра. Чуть-чуть еще давай сюда вот так, опа. Ой, прям захотелось ее куснуть. Ну-ка. Так. Я думаю, что все. Я думаю, что сварилось.
Проверяем. Нет, еще не сварилась, блин, ты посмотри. Вода выкипает, да? Вот так сюда поставим с краешку. О, пусть. Положил большие ветки, сейчас перегорают. О. Фу. Так, ладно, друзья. Фонарик использовать не буду, потому что фонарик мне еще нужен будет в моих приключениях. Оставлю сюда немножко тушеночки. Совсем чуть-чуть. Сейчас мы ее... Сейчас жирочек чуть растопим. Будем сюда макать хлебушек. Вот в водичку, да? С тушеночки. Я вам, к сожалению, не могу сказать, с кого тушенка, но с кого-то вкусного. А не могу, потому что сам не знаю. Мне подогнали, охотники искали. Вот, может, с медведя даже. Так, надо что-то вроде дровишек таких. Так. Берем нашу тушеночку, в которой мы будем макать хлебушек. Так, вот так. Картошечка. Да, конечно, вода давится. Картошка. Позже мы вскипятим чаечек, но за водой сходим сейчас.
Приятного аппетита. Чуни я сушу. Новые сапоги, друзья, и уже дырявые. Эх. Жалко. Ну ладно, костерочек горит. Вот уже подходит темнота, так сказать. Потом все занесу в палатку, сам завалюсь и буду уже там зажигать. Так, ну что ж, картошка. Все по-простому, друзья. Не буду вам эти, знаете, как вам показывают там блогеры в казанах там. Картошка такая, альденте. Похрустывает немножко. Вареная, хрустящая картошка. У меня с собой рис еще есть, ну всякого. Но ничего, хочется вот так вот. Вы, наверное, видели давненько, что я вот картошку люблю. И пирожочки. Не буду вас уже напрягать. Возьму сейчас хлебушка, макну в тушенку из непонятного зверя. Приятного аппетита! Еще сейчас чуть-чуть посижу и буду еще, ну, чуть-чуть дровами займусь, потому что у меня всегда, когда вот не подготовлено что-то, мне кажется, что не хватит дров. Время 10 час. Завтра в это время я пойду уже на ток. Мне позвонили с дома, сказали, какая погода, будет мороз. Послезавтра уже не такой сильный мороз. Ну, завтра на послезавтра, вот. Так что будем ждать погоды глухаринной. Ну что, друзья, как и обещал, уголечки.
Stop recording.